Ну, ви все бачили, ми програли, пропустили в 34-й ривок 16-0. Це стало визначальним в цій грі. Потім не змогли нас догнати. Ну, По-перше, ферм хороша, кваліфікована команда, досвідчена, вони зіграні, вони цим складом досить давно грають, в них в нападі м'яч дуже гарно ходить, і в них є багато відкритих кітків, і кожен гравець може забити, що вони, це, що вони доказали. Плюс вони нам не дали виграти сьогодні підбирання, я думаю, що це було одне з ключових. Перед игрой я сказал своим парням, что это будет другая игра. Сегодня мы играли против соперника другого уровня. И в прошлых играх, когда мы достигали какого-то гандикапа в счете, допуская какие-то ошибки, соперник прощал их нам. Сегодня мы играли против команды, которая не прощает ошибок. И сегодня победил тот, кто сохранил концентрацию на протяжении 40 минут. После того, как мы повели плюс 8, Антон Дзюба забил красивый данк. Мы подумали, что игра сделана, что это такая же игра, как предыдущие две. Но это было не так, потому что Фаера – это команда взрослых мужчин, которые играют от первой минуты до последней, независимо от того, что происходит на табло. К сожалению, мы пока к этому не готовы. И именно это отличает мальчиков от взрослых мужчин, профессиональных игроков. К сожалению, нам пока что не хватает этого профессионализма. Сегодня мы не смогли сохранить концентрацию, и даже несмотря на ужасно проигранный подбор, игра была у нас в кармане. Мы контролировали ход игры, когда было плюс-два, минус-два. Мы полностью контролировали игру. Но мы проиграли тогда, когда сами поверили в наш успех. Я абсолютно убежден, что мы можем играть со всеми соперниками в этом чемпионате. В принципе, это мы и демонстрируем. Мы обыграли хорошие команды. Мы выиграли пять игр подряд. В это, по-моему, не верил абсолютно никто, кроме нас. Но мы это сделали, и мы можем играть против всех команд. Но сегодня нам не хватило именно концентрации. То, о чем мы говорили перед игрой. Пожалуйста. Наш чемпионат в этом сезоне абсолютно непредсказуем. Завтра может произойти все, что угодно, поэтому мы будем тренироваться, мы будем бороться до самого конца, мы будем играть во всех трех оставшихся играх только на победу и будем надеяться на случай. Извините, я не понял вопрос. По Одессе я пока не могу вам ничего прокомментировать. Мы также ждем официальной информации, пока мы ни о чем не договорились. Действительно, пока неизвестно, где будет проходить следующая игра. Либо здесь, во Львове, либо где-то еще. Как только мы будем что-то знать, вы об этом узнаете первыми. Я с вами абсолютно согласен. Мы хотим играть для наших болельщиков, мы хотим, чтобы их было больше, и мы очень ценим их поддержку, но, к сожалению, сейчас все клубы в затруднительных ситуациях, и так как нам идут навстречу, когда мы играем на выезде, так и мы должны идти навстречу остальным командам. Сам, спасибо.